Почему темно в зале? Как КВН начинать? Что, света опять нет? Отключи! А, а почему отключили? Может, это намек? А наших видел? Нет, не видел. А как начинать без света? А зрители как? А у зрителя нет выбора. Часовка! Теперь поехали! Выборы! Кругом выбор! С самого рождения, как только человек рождается, он уже сталкивается с проблемами. Выбор становится все сложнее. Дорогой? Да. Так, дети, сегодня мы будем проходить искусственное дыхание. Да! Так, Анофимов Захаренков, в доске. Анофимов делает Захаренкову искусственное дыхание. Да! И чтобы все смотрели, и чтоб никто не отворачивался, у них нет выбора. Информационная программа посвящается самым ответственным, самым законопослушным, легко внушаемым, законопокупаемым нашим пенсионерам. мужчины наступает блаженный год, где нет выбора. Рядовой Иванов! Рядовой Иванов прибыл! А не хочешь ты, рядовой Иванов, mm -hmm. взять в обе ручки вот эту вот чёточку и пойти подраить сортир? Рядовой, у тебя И все начинается сначала. Его опять окружают выборы. Выборы, а не везде! Случай на спецзадании. Эх, подбор, Чёрный или жёлтый? Чёрный! И даже если ты Анжелина Джоли, Диджей, музыку. Стоп! Итак, с многочисленным отрывом победил. Евгений Степанович! Евгений Степанович, радуйтесь! Опять я! получить информацию о предвыборной кампании в случае у распечати. Мне плейбой, пожалуйста, а нету плейбоя. Главный совет КВНщиков прозвучал так. Всегда оставайтесь веселыми и находчивыми, ведь самые большие глупости происходят с серьезными лицами. Ну и напоследок мне бы вам хотелось сказать... Игорь, Игорь, подожди, мне понравился мальчик из зала. Какой мальчик? Любой, ведь у них нет выбора. И я не помню. И еще раз дружные аплодисменты команде средней школы номер один в утомленные школы. Веселее, веселее! Заряжаемся улыбками.